Пошел. Я вниз пойду, давай, телефон. Телефон, блядь, давай, там я себя чупал. На видосе. А ты, блядь, экономия, моя шлюха. Понял. Я су больше. Бейся. О, бля. Я ебаный призрачный гонщик. Это, сука, иди нахуй. Тебя нихуя не видно было. О. Согласен. Блядь. Тушим пожар, нахуй. Понял. Жгем бугры, блядь. Сейчас приедет. А ну, пошли нахуй, скажем. Мы уже все спалили, блядь. Давай. Ну все, на нашем видео завершается. Понятно? Сейчас будем ставить в костер.